Ну вот, как я и говорила, почти все пирожки съедим. За обед уже половину съели. Осталось у нас совсем немного. Так, брали вот эти грейпфрукты. До этого брали, ну, упаковкой берешь, да. Такие были вкусные. Слушайте, как никогда. Таких грейпфруктов мы давно не ели. Решила взять вторую тоже пачку. Абсолютно невкусные, горькие. Так расстроена. Солнышко, хорошо на улице. Вот утром дождь был, как раз эфир же я сегодня провела с вами. Спасибо всем, кто был в эфире, кто комментарии пишет. Молодцы, кто не стесняется. Пишут в основном одни и те же. Иногда новенькие там забегут, но не стесняйтесь, пишите комментарии. Я вот, знаете, просто смотрю, так интересно. Смотрю некоторых блогеров, у них, допустим, всего там просмотров 100, 200, 250 на видео. Комментариев 50, 70. У меня просмотров 1000, 1500, 2000. Комментариев 20, 30, ну 40. Я вот не знаю, интересно, с чем это связано. Кстати, вот этот дом, помните, я вам показывала соседский, вот... Съехал у нас полицейский. Вот сейчас приехала машина, которые моют, скорее всего, это, наверное, карпет, что ли. Не знаю, есть у них там карпет. Мы смотрели дом через вот этот сайт. У них там паркет, но, может быть, в спальнях карпет. Потому что вот эта труба такая, которую там моют, чистят. Может быть, еще что-то делают. Может, я ошибаюсь. Так, уже много дел сегодня сделали, уже и поработали. Эфир провели, пирожки испекла. Еще нужно будет вечером работать. Так что, видите, вот сейчас многие, да, тоже жалуются. Смотрела видео, там блогер с Москвы тоже, она переживает. У нее, ну, самоизоляция, она одна живет, и уже там сколько недель. Уже она говорит, я потерялась со счета, сколько недель она в самоизоляции сидит. Но тоже очень переживает, что, возможно, потеряет свою работу, а там кредиты за квартиру и так далее. Как-то надо жить, да. Еще новость, да, вот в эфире мне сегодня написали с Америки, это Вирджиния штат, да, написали, что уже получили вот эти деньги от Трампа на счет. Видите, те, кто декларацию налоговую делал и получал деньги на счет, вот им на счет придут, а мы получали деньги чеком. Поэтому чеки, скорее всего, они позже придут, ну, как и говорили. Так что Америка вот начинает получать деньги. Независимо, работаешь ты или не работаешь, там просто по доходу и по налоговой декларации они как-то определяют сами. Так, стираю белье. Снова эта уборка целыми днями, да, она не заканчивается. Особенно, когда все дома, когда все там на работе, в школе, в колледже, кто где. И все, соответственно, дома очень мало дел делается. Приехал, быстро все сделал, быстро там приготовил, покушал, все. Когда все дома, это да. Так, вот стирку набрала. Так, хотела показать. Ну, вот сегодня я эти себе пятна сделала, да, на прямом эфире-то. Ну вот, купила такой спрей, брызнула им. Посмотрим, думаю, там небольшие пятна должны отмыться. Я вообще на видео там смотрела, тоже показали хороший спрей американский. Но сейчас по магазинам же особо не ходим, только за продуктами. И, скорее всего, тот спрей не найти. Вот какой был первый попавшийся, схватила. Также вот тоже первый раз взяли вот такой порошок Ультра Клин подушечками. Даже не помню, я вроде никогда не брала эти подушечки. Ну, наверное, я бы запомнила, да. Так, прям сюда вовнутрь кидаю. А так я пользуюсь и вот таким порошком. Так, ну другого у меня тоже нет. В основном еще там другой противоаллергенный. Я же здесь уже одну вытащила подушечку убрать.
Сейчас вот стала разные покупать, какие есть, потому что все порошки разбирают. Вот этот ополаскиватель тоже неплохой, мне нравится. Сюда заливаю, но совсем немного. Нужно долить. Так. Много будет слишком такой, знаете, запах сильный. Вот так слегка. Так, ну сюда блич, сюда вот порошок, когда вот этот. Ну что, поехали. Так, у меня вся такая одежда, там халатики, поэтому я сделаю на деликатная вот такая стирка. Есть еще вот hand wash, и это wool, шерсть. Так, сделаем warm. Добавлю water plus. 51 минуту будет у меня стираться. Ну, поехали. Ай, Рова, без тебя никак, а ты везде. Везде мой красавчик. Так, начинаем готовить плов. Вот тут у мужа записан рецепт. Секреты все. Так, рис вот этот. Обязательно эту ягоду будем использовать. Cranberries. Для плова вкусно. Вместо изюма. Еще бы классно, если это курага была, но кураги нет. Так, вот здесь он все взвешивает. Все до грамма взвешено, да? Морковочку он как шинкует. Я ее не шинкую, я ее уже да, режет. Крупно. Но я имею в виду шинкует руками своими. Да, я ее крупно, она потом у меня вся растворится в плове. И мясо вот здесь, это говядина, смотрите как Это варится. я специально отвариваю, чтобы они от костей отошли, потом продолжаю кости варить в течение еще примерно 20 минут. А слегка вареное мясо потом обжариваю до золотистой корочки. Потом кости вытаскиваю, выкидываю, а бульон с отваром костей использую для того, чтобы залить воду для варки риса. Ишь ты какой. А ты как хотела. Чеснок, вот так вот прям, нужно его в кожуре. Так, ну, муж сказал мало, нужно еще. Да, еще столько же. Конечно, головку целую. Целую головку. Ну, это вот было почти головка. Нет. Так, целый мешок же гарлика закупились на карантин. Так что на весь карантин хватит. До конца лета. Карантин, Рузи. Так, вот такая приправа у нас есть из русского магазина. Приправа для плова. Ну и что ты пришел, Рова? Пришел, еще на мой коврик встал, а? Я тут приготовила, себе свечки включила. Видите, у меня тут какая атмосфера. Вот мой коврик, на котором занимаюсь. Вот мой валик. Обычный валик. Тут просто пеленка, полотенце перетянула. И вот лежу, растягиваю спину. Обычно вечерами. Смотри, я видео записываю, он чихает, а? Ну это вообще... Все аж испугались. Привет. Так, коронавирус. Кстати, сейчас посмотрела видео в Фейсбуке. Виктор говорит, это фейк. Не знаю, там ребенка выводят, это в России где-то, потому что скорая помощь, ребенка выводят. Там все в костюмах, в масках, ребенка тоже закутали, мать закутали, он плачет, не хочет ложиться в этот какой-то скафандр. Я вообще не могу понять. Я же сказал фейк до того, как посмотрел. До того, но я думаю, приехала скорая, как они могли установить, что у ребенка ковид. Тут нужно сделать несколько этих тестов, сдать, чтобы определить. А если подозревают и всех так будут забирать, ну вообще ребенок там в истерике, не знаю, мальчику лет, наверное, 8-9, плачет, кричит. И вообще непонятно эти видео, правда или нет. Ну, короче, что-то я ушла вообще на этот ковид. Хотела показать, как я тут растяжку делаю. Может быть, как-то получится на неделе заснять видео упражнений, не знаю, посмотрим. Так, сейчас я покажу, как на валике. Все же просят на валике показать. Вот, первое, что кладем под поясницу
Валик, ложимся. Видно, да, меня все? Тебя прям Как правильно, чтобы замечательно вот видно. руки вот так, мизинцы должны быть над собой скрещиваем, и ноги вот обязательно вот так делаем. Ха, И так лежим, начинать с 1 минуты. Я уже по 5 минут лежу. И 3 подхода делается под поясницу, потом под лопатки. Так, сейчас сразу покажу, вот так под лопатки. То же самое вот так ох, ну лежу. под лопатки вообще. Да. И потом 3-й раз под шею. Ага. Ну, говорю, кто никогда не делал, по минуте лежим. Кто давно, как я уже год делаю. По 5 Рова. минут. Рова оценить пришел. Все, Рова, ты под лопатки не успел. лопатки. Так что 5 минут, поехали. Ох, Поза называется лягушка царевна. да, лягушка путешественница. Вид сверху. Да, вот как это должно выглядеть. Вид сверху. Рова, Рова, иди поцелуй ее отсюда. за меня. Рома, иди со своими усами. Смотри, еще и чихает, Ну, я- наглец. Че, Рова? Вы что, все снимаете, что ли, там? Чуть не забыла в самом конце показать плов, что получилось. Смотрите, такая вкуснятина. Мы уже поужинали. Рисинка прямо от рисинки отделяется. Такая огромная кастрюля. Сейчас буду перекладывать кастрюлю поменьше и в холодильник убирать. Плов вот он вкусен именно из-за ягоды. Я вообще обожаю, когда вот или курага, да, или изюм, но мы вот это вот кренбери всегда добавляем. Это сушеная клюква. Очень-очень вкусно. А так получается, я не знаю, без нее как-то даже не представляю уже плов. Мы так привыкли, это будет просто рис и мясо сухое. Так, вот смотрите, вот это мое предыдущее видео, вот несколько дней назад. Америка 558 тысяч, и весь мир 1 миллион 844. И сейчас уже сегодня посмотрим информацию. Смотрите, как поменялось. Это буквально вот 2 дня, да, назад я снимала. Уже 641 тысяча по Америке, по всему миру уже 2 миллиона. Это 2 дня, 2 суток прошло после того. 274, а тогда было 247. 247. Ну вот за 2 суток 30 человек. Это уже именно в нашем городе. Так что все по нарастающей. О, мое старое видео тут высветилось. Пропаганда американского счастья. Что я там болтала уже, даже не помню. 8,5 тысяч просмотров. Ну вот эти 2 года назад у меня такой самый был это пик моей ютубовской карьеры. Сейчас, конечно, вообще все. Особенно прошлый год вообще на спад пошел. В этом году опять немного вверх пошло.